Сейчас мы с вами познакомимся с обитателями пресных водоемов Южного Урала. Вот в этой витрине на верхней полочке расположены чучела хищных рыб. Все эти виды охотятся на других рыб. Посмотрите, здесь вы видите окуня, судака, щуку. Все они имеют полосатую окраску. У кого-то лучше видно эту окраску на чучеле, у кого-то хуже. Но в природе они все полосатого цвета. Потому что это рыбы, которые охотятся из засады. Стоят они в зарослях водорослей и ждут, когда мимо проплывет какая-либо другая рыбка. Причем охотятся они не только на других видов рыбы, но и на представителей своего же вида. Если мы посмотрим на пасть щуки, то мы увидим, как устроены зубы у этих рыб. Зубы располагаются в несколько рядов, они треугольной формы, очень острые, направлены в глотку рыбы. Это для того, чтобы пойманная рыба не смогла вырваться из пасти. Щука достигать может больших размеров. Растет она очень быстро, в первый год жизни, до 80 сантиметров вырастает. И только потом, на протяжении оставшейся жизни, добавляет по 2-3 сантиметра. Судаки достигать могут тоже с 80 сантиметров в длину. А вот окуни, это, пожалуй, самый предел такого размера окуней. Причем окуни бывают различных размеров, живя в разных условиях. То есть есть более мелкие окуни, не вырастающие до больших размеров, есть более крупные. Вот здесь вы видите еще одного представителя, его питание смешанное, это сом обыкновенный. Если посмотрим на строение головы этой рыбы, то мы увидим, что рот находится с нижней части тела, потому что сом собирает все со дна водоема. Но также он может охотиться и на живую добычу. На второй полочке представлены рыбы, не являющиеся хищными, но в той или иной степени они все равно питаются различными животными. То есть это различный планктон, ракообразные, это беспозвоночные животные. То есть в разный период времени своего развития они питаются различной пищей. Значит, перед вами лещ, пресноводная рыба отряда карповых, имеет очень высокое плоское тело, и в рацион его входит растительность, водная растительность. Дальше мы с вами видим карпа чешуйчатого и карпа зеркального. Это рыбы, рацион которых все-таки большую часть занимают водоросли. Их специально даже выпускают зарастающие пруды, чтобы очистить их от водной растительности. Также питается водной растительностью и толстолобик. Почему он получил такое название? Потому что у него небольшой рот, и он расположен чуть ниже середины туловища, и поэтому лоб кажется достаточно большим. Эта рыба была завезена в наши водоемы для того, чтобы очищать их от растительности. Здесь в коробочке вы можете увидеть пресноводного рака достаточно крупного размера. Это животное относится к типу членистоногих, потому что его конечности состоят из отдельных кусочков члеников. Класс ракообразный. Ракообразные имеют 10 ног. То есть количество ног позволяет относить животных к различным классам: паукообразные, ракообразные и насекомые. Так вот, у ракообразных 10 ног. Тело их делится на головогрудь и брюшко. То, что мы с вами принимаем за хвост, является брюшком. А на самом деле хвостовые частицы только находятся вот в конце брюшка. Передние конечности у рака, речного рака, превратились в клешни. Они служат для того, чтобы подносить и хватать и подносить пищу к челюстям, к ротовому отверстию. Отличить самку от самца достаточно легко. У самки головогрудь будет такой же ширины, как и брюшко, потому что с нижней стороны
На брюшных ножках она носит икру и вылупившийся рачат. У самца же брюшко будет гораздо уже, чем голова-грудь. Раки являются индикаторами чистоты водоема, то есть могут обитать только в чистых водоемах. Сейчас мы с вами познакомимся с копытными животными Южного Урала. Перед вами косуля сибирская. Раньше она называлась козуля. Вообще-то это коза, дикая коза. Небольшой олень, у которого рога имеют только мужские особи. По глубокому снегу косуле передвигаться тяжело, она двигается прыжками. Представитель копытных – дикий кабан. Кабаны – это дикие свиньи, от которых произошли все домашние породы свиней. Кабаны на зиму покрываются очень густой шерстью с подпушью. Эта шерсть используется художниками для производства кистей. У всех кабанов вытянутая морда с хорошо развитым обонянием. Клыки у кабанов находятся и в верхней, и нижней челюсти. В этой витрине мы с вами видим черепа различных животных. На верхней полочке черепа домашней свиньи и дикого кабана. Посмотрите, как они различаются. У кабана очень плоская черепная коробка, почти вровень находится с мордой. А у свиньи лоб достаточно резко уходит вверх. Если посмотреть на зубной аппарат, то мы можем понять с вами, чем питаются животные. У кабанов есть и коренные зубы, и резцы, и клыки. То есть это всеядные животные, если смотреть по строению зубов. Здесь мы с вами еще видим представителей грызунов. И очень хорошо видно, что у них достаточно крупные резцы. Это череп внутри. Резцы у грызунов самозатачивающиеся и растущие всю жизнь. На второй полочке мы с вами видим черепа хищных животных. Череп медведя, волка, рыси, хорька, череп барсука и череп домашней собаки. Строение зубов хищных млекопитающих. Впереди они имеют верхние и нижние челюсти по 6 резцов, которые служат для отщипывания мяса от костей. Далее идут клыки верхней и нижней челюсти, по 2 в каждой челюсти. Они служат для схватывания и удержания добычи, удушения ее. И дальше идут коренные зубы, которые служат для того, чтобы перетирать мышцы и раздравливать кости. Самый крупный – это хищный зуб, имеет самый крупный размер. Семейство псов имеет вытянутую морду. Это говорит о том, что у них очень хорошее обоняние. А семейство кошачьи имеет морду укороченную. У них обоняние не столь хорошо, зато хорошо развито зрение и слух. Перед вами черепа птиц. Если мы посмотрим, то нам покажется, что это оба черепа принадлежат хищной птице. На самом деле в левой руке у меня череп совы, а в правой руке у меня череп глухаря. Не такой крупный, не такой загнутый клюв у глухаря, но достаточно массивный для того, чтобы выкапывать коренья из земли и доставать различных беспозвоночных. А череп совы отличается еще тем, что очень крупные глазницы. Все мы знаем, что совы хорошо видят в темноте, и для этого у них очень большие глаза. Перед вами череп сибирской косули, и мы можем с вами увидеть, чем отличается череп копытных животных от черепов других млекопитающих. Во-первых, на верхней челюсти отсутствуют резцы. Клыков вообще не наблюдается ни в верхней, ни в нижней челюсти. Резцы есть только на нижней, они служат для того, чтобы срезать траву, захватываемую языком, и они подрезают ее как серпом. И коренные зубы, которые служат для пережевывания растительной пищи. Самое крупное животное наших лесов – это лось. Самец имеет рога, которые растут на протяжении всей его жизни.
В год лось имеет рог, напоминающий рог коровы, всего лишь один рог. Далее, когда лось растет, у него появляются различные отростки. И лопата, так называемая широкая часть, увеличивается в размере. А это рога уже трехлетнего лося, имеющие много отростков и широкую лопату. Рога лось сбрасывает каждую осень, октябрь, ноябрь, декабрь, и новые рога вырастают у него весной. Косуля и северный олень также имеют рога, которые сбрасывают каждую осень и у которых они вырастают каждую весну. Надо сказать, что у северного оленя рога имеют не только самцы, но и самки. Служат рога для того, чтобы раскидывать снег, чтобы добраться до оленьего моха, ягеля. У косули же рога имеют только самцы. Рога косули имеют несколько, 3-4 отростка. Рядом мы с вами видим рога сайгака и рога домашней коровы. Эти животные рога свои не сбрасывают, они находятся у них всю жизнь. И внутри рог полый, где находится мозговое вещество с кровеносными сосудами. Если это животное сломает рог, оно может даже погибнуть от того, что истечет кровью или попадет инфекция. Точно такие же несменяемые рога имеют козлы и бараны. Здесь мы с вами можем увидеть рога домашнего барана, домашней козы, а также рога безаарового козла, дикого. Рога домашних козлов и баранов используются издавна людьми как сосуды для принятия жидкой пищи, для питья. Раньше солдаты в армии носили коровьи рога за место кружки, а на Кавказе до сих пор рога козлов и баранов используются как сосуд для принятия горячительных напитков. Все позвоночные животные имеют внутренний скелет. Змея, лягушка, кошка. Скелет служит для поддержания постоянной формы тела. Скелет позвоночных животных имеет общую схему строения, состоящую из головного отдела, черепа, и туловищного отдела, состоящего из позвоночника и скелета конечностей. Скелет земноводных мы рассмотрим на примере скелета лягушки. Скелет лягушки состоит из головного отдела, представленным черепом, и отдела туловища. Скелет головы или череп лягушки представлен больше лицевым отделом. Так как мозг у лягушки небольшой, то и черепной отдел почти не развит. Если мы посмотрим на скелет туловища, то мы заметим, что как таковых ребер нет. Есть только отростки, которые отходят от каждого позвонка. Скелет пресмыкающихся мы рассмотрим на примере скелета змеи. В отличие от других пресмыкающихся, например, ящериц, черепах, у змеи нет конечностей, и мы хорошо это видим на ее скелете. Зато ребра располагаются на протяжении всего позвоночника, их очень много. Только на хвосте ребер нет. Вот так выглядит живая кошка, а так выглядит скелет кошки. Скелет кошки состоит из головного отдела, скелета черепа и скелета туловища. Здесь мы видим с вами позвоночник. В грудной части от него отходят ребра и скелеты передних и задних конечностей. Скелет передних конечностей состоит из лопатки, предплечья, плечо и кости кисти. Задних конечностей бедро, 2 кости голени и кости стопы. А также позвоночник переходит в хвост. В этой витрине у нас представлены обитатели моря. На заднем плане вы видите коробочки с скелетами кораллов. Кораллы – это тоже живые животные, а не растения. Здесь мы с вами видим небольшого ската. Скат называется орляк. Это рыба, у которой хорошо развитые грудные плавники, с помощью которых она движется, как птица в полете. Вот эта рыба
рыба еж, но становится такой круглой она только в случае опасности. Раздувается и выставляет во все стороны иголки. Таким образом ее невозможно съесть. Рыба-собака имеет очень сильные челюсти, и как раз этими челюстями она разгрызает скелеты кораллов. Перед вами бычок обыкновенный, обитающий в Черном море. Рыбы-бычки имеют очень крупную голову, являются хищниками и поедают как икру, так и других рыбок. На следующей полочке мы с вами видим рыб необычной формы тела. Это морской лист, имеющий плоскую форму тела, камбала, а также морская игла. Также здесь мы с вами можем увидеть черноморскую акулу катран, достигающую почти 2 метров длины. Охотится она на рыб и других различных водных животных. На нижней полке мы с вами видим также скелет морского ежа. Также мы с вами здесь видим раковин двустворчатых моллюсков, мидии, морской гребешок, рапаны, головоногие моллюски, которые мы часто с вами опускаем в домашние аквариумы. И вот такие вот головоногие моллюски, имеющие крупные раковины. Внутри они покрыты перламутром. Раньше из этого перламутра делали пуговицы для одежды. И здесь вот мы с вами видим клешни тихоокеанского омара. Очень крупные передние конечности. А это клешни маленького краба.